Всем привет, ребята, с вами я, Бобик Леха. Сегодня мы будем получать секретную маску в игре Метель, маску зайца. Она уже появилась гипер, мега, супер, тупер давно, блин. Но я допетрил только сейчас это заснять на видео. Я вообще Метель не снимаю, поэтому сейчас будем проходить. Недавно вышло обновление с тыковками, поэтому потихоньку, поочередно мы будем в главах собирать тыквы. В каждой главе по 5 тыков, кто не знал, короче. Надо собрать 20 тыков, и тогда мы получим секретную маску на тыкву. Собираем первую, тут уже первая маска. Ой, маска тыкв. Так, первая тыковка собрана, погнали. Так, что делать, кто я вообще? А, точно, Алан. Или как его зовут? Так, смотрим, может тут что-то будет. Оп. О, честь кирки. А где молоток? Не понял. Не понял, где молоток? Так и думаю. Иди сюда, молоток. Оба. Тут. Так. Хоп. Оп. Тут. Буби-би-би-би-би-би-би-би-би. Пам. Пам-пам. Скучно. Ты где там, блин? Ты с едой пришел или нет? Ты принес кушать? Нет, принеси покушать. Маньяк. Принеси что-нибудь покушать вкусненькое, курочки, например. Ну, конечно, показалось. Так, он уже ушел? Да, ушел. Смотрим рекламу. Ну, давайте попробуем, может, угадаем. 8. Попробуем. 8-0. 8-0-3-5. 8-0-3-5. Попробуем. 8-0-3-5. Пробуем. Не работает. А если 0-8-5-3? 0-8-5-3 попробуем. 0-8-5-3. О! Это нам надо. «30 секунд, ё-моё. О, мы можем поиграть в рекламе, прикольно. Машина в космос улетела. Блин, уже нельзя поиграть. Тут. Кстати, ребят, пишите мне, пожалуйста, в комментарии, в какие игры мне поиграть. А еще напоминаю то, что я подписываюсь на тех, кто пишет мне хорошие комментарии. Вон маска, которую мы собираем. И тыква там еще есть. О, тыква. Понял. Здесь ничего. Печально. Так. Да, чё за... Да, не фартануло мне с респавном. Предметов нету вообще. За унитазом ничего? Нет. Жалко. Осколок зеркала видеть нельзя. Ладно. Отвертка. Ладно, отвертка, так отвертка. Откручиваем быстренько. Берем болторез, уходим.
Хотя время еще было. Я выключил, я не выключил. Фу. Фартануло, ребята. Хотя, может, я что-то даже забыл еще сделать все-таки. Что-то здесь не так. Твое появление здесь не то. Ну, точнее, то, что ты без курочки пришел. Видимо, показалось. Давай, иди. И курочку мне потом принеси в следующем приходе. Не забудь. Дверь открыть. Заварю как кофейку. Гвоздодер. Рукоятка. Оп. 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 Нам гаечный ключ. А для чего нам? А, точно. Сейчас нам придется пошуметь. Так, здесь. Ну, здесь все норм вроде. Берем засов. Сразу же. Дверь закрыть. Оп. Все, давай неси мне это. Предметики. Что там, курочка? Ты курицу мне наконец-то принес? Я так не дотянусь. Слышишь, поставь мне сюда курочку, Крысеныш какой. Ну, жду. Пока ты мне курочку дашь. Что-то здесь не так. Не так то, что ты не туда поставил. Видимо, показалось. Показалось ему. Так. Курочка, курочка, наконец-то я похаву. А где курочка? Тут только рычаг какой-то ненужный. Блин, вы издеваетесь надо мной, что ли? Так, я уже могу вызывать вроде лифт даже. Да? Ну да, наверное. Ну да. Ну погнали, вызывать лифт. Все, лифт едет. Давай, давай, быстрее. Давай, давай, быстрее. Живо открывай дверь. Обойдешься. Так. Стрёмно, сыкотно немного. Давай, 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 давай. Пока. Так, вроде это. Да. Я открыл. Наконец-то. Кыш. Все. Где ты, черт возьми? Меня здесь нету. Шестерка. Запоминаем, ребята. Надо запомнить 6. Может мне записать куда-то эту 6. Хоть куда я запишу, у меня даже ручки нету. Так, ладно, 6. 6, запомним. Еще тыква. Вот тыква. И где-то еще будет. О, маньяк. Вон маньяк, смотрите. Стоит реально. Так, окей. У нас есть шестерка. Вроде здесь еще цифры должны быть. Двойка, 6, 2.
И последняя где-то на улице. Так, собаку обходим. Ё. А, она играет. Вот. Она скулит. Блин, милаха. Обожаю собак. Это мое любимое животное. Если кто не знал. Хотя никому не говорю. Так, теперь главное мне не уйти. Давайте сюда пойдем. Так. Последняя попытка. Так, башня какая-то. Здесь может? Вроде здесь, да. Да, 0. 6, 2, 0. Цифры 6, 2, 0. Ребята, я сейчас маску, походу, секретную получу. Если бы я пошел туда, я бы... Господи, собаки, испугался. Проиграл бы. Так, попробуем. 6, 2, 0. Открыл. Маска. Получено. Кролик. Прости, пёсель, но мне надо его уходить. Пока, милаха. Пока. Он так скулит, бедняжка. Все. Время прохождения 10:47. Выйти из меню. Перехитрите маньяка и сбегите из дома. Эмили. Ночь в холодном подвале. Юджин. Начало страшной истории. Адель. Прятки в подвале маньяка. Бета. Метель 2. Продолжение игры Метель. Прикольно. Ну что, давайте... О, секреты. Секретная вот маска кролика в главе А. Посмотрев в окно, я увидел страшную маску кролика. Интересно, как туда попасть? Еще в окне виднелся люк канализации. Может, через него получится попасть во двор? Было бы отлично забрать эту маску с собой как улику. Секретная концовка в Эмили. Потом сделаем секретная концовка в Юджин. Инвентарь. Ужасного веселого настроения. Кролик. Все выбрано. Ладно, с вами буду я прощаться. С вами был я, Бобик Леха. Всем пока, хорошего настроения и здоровья. Все, всем пока.